Как, бы, как вообще э, те телеканалы, на, на которых выходят шоу разные, разнообразные таланты, э, как они впоследствии да, занимаются теми артистами, которых они в принципе открыли, но и на которых они, возможно, где-то заработали? То есть ты почувствовал вот эту опеку, заботу где-то? Ну в, я да, в основном, как, я понял. Я, я когда закончился проект на одном из центральных каналов в Калининграде, да, то есть, в котором я принимал участие первый проект. Меня сразу по условиям этого проекта, x factor международным условиям, партнером во всех странах, проводящих адаптацию проекта x factor по всему миру, компания Sony Music, которая является партнером x factor она имеет право забрать одного понравившегося участника и предложить ему контракт. То есть после этого проекта мне сразу предложили компанию Sony Music. Другой вопрос, что они ничего не сделали особо. Это один момент. Плюс я знаю, что многие выпускники жаловались, и причем не только Канал, на котором работал я, но и многие другие каналы жаловались на то, что не всегда занимаются каналами, каналы этим э, э, артистами. Но э, это мы есть масса объяснений, это очень такая глубокая тема, все зависит, это все индивидуально, все зависит от артиста, э, планов на него, на его аудитории, вообще изначально как он появлялся. Вы понимаете, в чем дело? Просто телевизионный проект, в котором появляется артист это далеко не гарант того, что после проекта он будет сниматься как артист. Потому что, когда создается проект, пишется большое количество профайлов про человека. Раскрывается, прежде всего, внутренний мир человека, что он из себя представляет. Его история жизни, которая очень часто не голос, не техника, не подача, не харизма, а именно история очень часто делает человека победителем шоу. Не всегда, но очень часто. Поэтому, когда проект заканчивается, люди, которые смотрели проект, аудитория, она воспринимает человека как непосредственно часть проекта, в котором он участвовал, а не как самостоятельного артиста. И поэтому выводить человека после проекта в состояние артиста очень сложно. Это, для этого нужно очень большое количество инвестиций, либо правильные какой-то продуманные ходы уже медийные. Ну, у меня немножко специфическая ситуация произошла, то есть мне растянуло вообще по разным обстоятельствам, начинает вокалы, вокала, заканчивая танцами, перевоплощениями и прочим. То есть, ну, приходится выживать и работать, как получается. Но в целом, как каналы занимаются этим. Это все индивидуально, опять же. В моем случае эта история немножко мимо прошла. Сейчас ты свободный артист? У меня есть масса, у меня есть масса соглашений с различными медийными по э, каналами, ну, с медийными источниками, то есть э, разовые, либо какими-то проектами. То есть э, какого-то контракта с кем-то я не имею, потому что мне он не нужен. Я был с компанией Sony Music и понял в определенный момент, что просто мне удобнее работать самостоятельно. Плюс я зарабатываю деньги не только вокалом и творчеством, у меня есть масса различных отраслей, где я зарабатываю. Поэтому я могу работать на самовложении, мне это комфортнее, я никому ничего не должен. Я человек сложный очень, поэтому, ну, и зачем портить отношения я с людьми? Лучше их не начинать просто. Поэтому я работаю самостоятельно только. Это так легче. Что касается проекта «Я артист», сегодня ты будешь в жюри. Ты уже всех видел участников или только не? Нет, нет я, я слышал несколько. Была очень девочка такая талантливая, И просто нереальная. Что ты будешь слушать там сердце, будешь смотреть голосовые данные. Что-то должно щелкнуть, как это произойдет. Ну, я. Значит, нужно слушать артиста прежде всего. То есть, это нет такого, я буду там глазами смотреть или сердцем слушать и плакать душой. Такого, такого нет. Наверное, все, все, все зависит от того, как преподаватели, как родители, как дети. На сцене себя покажут. Иногда есть выходят артисты, их так смотреть интересно, что даже слушать не хочешь. На например, например Виагра, я вам хочу сказать, я 10 лет смотрю у них, и они везде не в мобильном телефоне, везде я даже их не слушаю, Виага, они всегда со мной. Но а сегодня, ну, детки, они же еще как-то судить строго. То есть у меня школа классическая, академическая, оперная, поэтому э, будут странные в основном все, как я понял. Поэтому я не могу оценивать там какие-то технические данные как-то прям. У меня очень много учеников, то есть я занимаюсь, у в, в Киеве есть, и в Донецкой области, и в Донецкой области. Да что они хотят, я преподаю. Они не обращаются, Саша, можете научить петь? Если, если послушал человека, если может он петь, то буду учить петь. То есть, артисты есть разные люди, с которыми, с которыми я занимаюсь. И я знаю, как там, единственное, что мне повезло узнать, я знаю, как ребенка не обидеть, расценивая его работу. Мы будем стараться сегодня как-то... Как а, это, это, пьет, Это, и Это, пьет, Это, да, да. Да. Все, А что, микрофон, кому Спасибо вам. слово заключитель... будет Конечно. Оля, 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 заключительное слово. Оля, Оля заключительное